пора зайти на мой YouTube канал и посмотреть мои видео. Так, что тут? Что? Где все видео? Привет, ребята! Меня зовут Лана, я питомец Лизы. Почему я тебе Леви? Сегодня я снимаю влог у нас Леви очень хорошая хозяйка. Любит играть с ней. И вообще, я хорошая кища. Люблю поиграть. Иногда пойдем с ней куда-нибудь поиграть в игру Котик ловит, Котик ловит рыбку. И Вики мне рыбку игрушечную, и я пытаюсь ее поймать. Мне очень нравится эта игра. Она интересная, увлекательная. Я не прочь полакомиться. Поэтому я иду ближе к кухне, потому что там в духовке жарится курочка. Запах на весь дом. Я очень люблю покушать. А сама худышка. Потому что я целый день ношусь как угорелая. Вот вам и рецепт, как похудеть. С утра до вечера носитесь как угорелые. Вот как вы Совпадение Совпадений не думаю. Сейчас я буду играть долго-долго-долго-долго-долго-долго. И я тебя поймаю, Мишка. Что-то жарко? Пойду в тенек. Я достану его. Отдай мишку. Ой, кажется, коечка готова. Укушу, ведь мало не покажется. Не злите лучше меня. А вообще, я хочу вам рассказать, почему на канале Леви нету больше видео, пока я играю. На канале Леви нету видео, потому что она все удалила их. Она начинает новую на жизнь снимать. Будет качественно теперь. Не так то, что один день какое-то некачественное видео, другой день еще некачественное. И вот так вот. Она нашла специальную камеру. Все у будет хорошо. про для монтажа она тоже нашла. Так что все будет хорошо. Не волнуйтесь, видео будут скоро выходить. Чаще может по два видео в день. Как у меня будет получаться. Главное, вы ее поддерживаете, не отписывайтесь на меня, ведь видео будет выходить очень часто, интересно, у меня много сейчас новых идей, она мне сама рассказывала. Вот, и следующее видео как раз таки, как вы и хотели. Это мой личный дневник, я буду его показывать. Да, буду показывать, ну я, Ланочка, моя хозяйка Леви. Вот. Еще я вам хочу потом показать много всего интересного, куда я буду ходить, и скоро у меня день рождения. Ну, не так уж и скоро, через полтора месяца, 3 марта, я сниму видео обязательно на свой день рождения. Сниму видео про подарки, я на день рождения запросила камеру, потому что сейчас вот это видео, которое сейчас я снимаю, ланочка, я снимаю на планшет качество тут, конечно, получше, чем у других. Но <laughs> все-таки я хочу камеру. Вот. Что я хотела сказать. Уже даже нечего придумать. ладно. Так что пока я разговаривать не буду, а попозже может заговорить. Да, сейчас я буду играть. Ай, снимите меня эту Лиза, а зачем ты на меня дела? И дай мне курицей. то больше не буду в твоих видео сниматься. Не дам я тебе ничего, ладно. Ну блин, ну, мм, что кушу тебя. Плохое. А говорила, что хорошая я. Хорошая, но сейчас плохое. Ну что, курицу? Кушу сейчас мало не покажется. Давай, давай, кусай все равно не больно. У тебя зубов-то нету. понятно нет, у меня я большое. Ой, солнце. Че? Чува, Че, Солнце что ли боишься? Жарко тебе в нем. А мне не жарко. Ну ладно. С вами была, с вами была Мурмурлана. Видео сейчас еще будет уйти. Но разговаривать я пока не буду. поговорю сейчас до конца видео. Ничего, Лиза хотела бы вам показать на день рождения свои подарочки. Она снимет видео, как она уже сказала. Да, да, ладно Она хотела вам показать подарочки, а, которые подарили. была Ланочка. Лана, Пока. Все. Пока. С вами была Ставьте пальчики вверх. Подписывайтесь на канал. Если вам понравилось это видео, понравилась такая тематика, что Лана была ютубершей. Да, это конечно странно. Но очень даже интересно, как бы выглядели питомцы в реальной жизни ютуберами, если бы они были. Это было бы очень прикольно. Прям очень прикольно. Очень-очень-очень прикольно. Кстати, сейчас Ланки нету. Она куда-то ушла. Не знаю, куда даже. Куда-то Ланка ушла. Куда-то она ушла. А я тут снимаю видео, подумаешь. Короче, скоро у меня днюха. Поздравляйте меня. Я уже. Ладно, вам уже все рассказал. Ладно, пока-пока.